Ты мне нужна, ты моя половина, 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 моя малой малый, с тобою моя жизнь. Пролетают дни, моя ты монолит. Затыкаешь меня как батарея. Когда зима надувает. Всем приветик! Посмотрите, у нас какая метель сегодня, зима. Конец февраля, у нас запоздалая зима. Как стихотворение получилось. У нас метет метель. С ночи, получается, у нас идет снег, уже вечер. И не прекращается. Сегодня я с утра проснулась. Вот моя повторюшка Лиана повторяет за мной то, что я говорю. И приготовила сегодня вот такой вот супчик. Только что я его выключила. Он еще у меня здесь булькает, как вы видите. Как всегда. Так, я его приготовила из утки, сделала клёцки, добавила рис, добавила картошечку, сделала подливку из лука, из морковки. И у меня получился вот такой насыщенный, вкусненький супчик. Так что всем советую, могу под видео оставить описание этого блюда. Это блюдо придумала я сама, и его часто готовлю. Готовьте такие блюда, ваш муж, ваши дети будут довольными. Ваши дети будут довольны. Ах ты, хулиганка моя! Посидите, покажу мороженое. Какое мороженое ты хочешь показать, Ля? Я покажу. Посмотрите, какая у нее прическа у Ляны. Мороженое хрустяшки. Да. Посмотрите, покажу. Я сейчас папе накрою на стол, Ляночка, хорошо? Вот наша площадка, дети играются на площадке. Сейчас я вам покажу с другой стороны, что у нас там творится. Покажу вам нашу зимушку в Краснодаре. Так, а вот у нас окна выходят прям, получается, в центр Краснодара. Видите, тоже крыши все белые. Все у нас метет и метет, метель. Погода шикарная. Девочки уже пришли с утра, были на прогулке на площадке. Пришли с красненькими щечками. Пойдем, танцуем, Вау! Мама! Вау! Фатима, ты класс делаешь? Да. Нет. Давай я тебя оденем. Глаза себе не верю. Глаза себе не верю. Смотри, какие у меня очки. Смотри, какие у меня очки. Какие у меня очки. На Фатиму. Фатимочка, покажи маме. Класс делай, класс. Диана. Давай танцуй. Папа, на. Для детей, да. На, папа, на.
Одень посуду. На WhatsApp скинь и скажи чье-то мнение. Чтобы диванные аналитики тебя оценили. 90-х надо было сфоткаться, проявить, распечатать, отослать по почтам, шмотки не было. Да. Сейчас, Ты что, одевалась туда? я сейчас одеваюсь. 10 минут я сейчас оденусь. Сейчас ты одеваешь? Да. Вот они. Такие. Получается? Хорошо, я мешать не буду. Ку-ку. Ку-ку. Ух ты, оделась, Лиана. Я вам скажу, это даже есть такой, давайте маленькое. Зайчик такой. Да маленькое написано, да маленькое. Да маленькое. Лиана, что будешь покупать? Буду, я буду покупать билеты. Билет. А Фатима что покупает? Шапки? Да. Нет, перчатки. Фатима. Ай, на. Ся. А, на, ся. А, на, ся. Давай вместе танцуйте. Все, пока. Пока. Какой у меня получился касса. Очень малиновая, очень красивая. И очень вкусно. Это сделала перец, это и это сделал. Покажи, мамина. Вот, у меня сегодня есть мука здесь. Это был Да, с чего ты приготовила, Лианочка, у нас? Приготовила сердечко. Сердечко приготовила ты? Лианочка, а вот здесь я вижу звездочку. Это. Ой, это. Сейчас Ваня. Так, Лианочка маме, да, приготовила? Да. Такой вкусный обед, да, ты говоришь? Маргари. Так, ты мамочку хочешь накормить, да? Ну и спасибо, как вкусно, Лианочка. Ты очень вкусно готовишь, как мама, да? Да. Так, может, ты Фатиму накормишь? Фатима, а покажи, что ты сделала мамочке. Покажи, покажи, покажи. А вот Фатима маме приготовила, да, из теста? Ой-ой-ой-ой-ой. Вау. Получилось. Вау, Фатима, красиво. Давай, давай. Вау, Фатима. Ух ты, как Фатима умеет. Вот у нас продолжение такой снежной красоты. Посмотрите. У нас снег все идет и идет. Уже все белое, вся земля белая. У нас такие большие хлопья идут, если вы увидите. Красота.